Сегодня у нас на обзоре будут присадки от фирмы Ресурс. Присадка для трансмиссии, присадка для двигателя. Присадки очень знаменитые, очень распространенные и очень, которые помогают действительно во всяких... Если сравнивать всякие там... Сейчас, еще на витрине эта гадость, по-моему, где-то была. Или продал все-таки ее. Сейчас парашу посмотрю. А, стоит эта параша. Вот, вспомнил, как она называется. Она у меня, гадость, это стоит до сих пор. Супротек, да. Если сравнивать ее с Супротеком, то эта присадка в 150 миллионов раз лучше, и она действительно действует. То есть от Супротека толку никакого, никто никогда и не будет никогда. Кто сейчас там не верит, можете читать в интернете, спрашивать у людей, которые заливали Супротек. Это типа хада, хуеты. Что хада присадки беспонтовые, что вот эти вот Супротеки, от них толку нету. Это чисто лохотрон. Я даже помню, как такой прикол, что в каком-то городе продавали силиконовые шарики. Я знаю, какой город, не хочу просто здесь говорить, оно вам не нужно. То есть вам не нужно, оно не нужно никому. Это город находится в Ростовской области. Ну, короче, силиконовые шарики стали какие-то там долбоебы продавать силиконовые шарики. У нас с нашего города поехали в тот город покупать эти силиконовые шарики. Вы представляете, вот вы додумаетесь просто по-нормальному, вот говорю честно. Брать в пузырьке какие-то силиконовые шарики, сделанные из желе, и заливать их в двигатель. Вы такое хоть раз слышали? Блять, я целый год, я отвечаю, матился, матюкался, проклинал их там всех. Как я, вы знаете, долбоеб, который с головой не дружит. И я, блядь, нахуй их просто там хуесосил за эти шарики, кто их заливал, там проклинал, так же, как этот Супротек. Приезжали сюда с Супротека ко мне в магазин, и мне там что-то там предъявляли, короче, им там чуть ебало набивал. Короче, этот долбоеб орет, Супротек помогает, а я ему говорю, что-то хуйня. Он мне говорит, ты еще не пробовал? Я говорю, блядь, ну, короче, этот долбоеб, который Супротек распространяет, он меня уверял, что если я в свой Infiniti залью Супротек, у меня вкладыш провернуло. Вы вот подумайте, вкладыш провернуло. И он говорит, ты залей Супротек, я тебе 100% гарантию даю, что твой двигатель будет как часы работать. Но вот как, блядь, этому человеку вот с Супротеком, что ему сделать? Выткнуть... Ладно, канал заблокируют. Короче, тема в том, что для трансмиссии присадку, я не знаю, я себе даже ни разу ее не заливал. И заливать, в принципе, никогда не буду. Может, она помогает, не знаю, брехать не буду. Мастера ее хорошо покупают, эту присадку для трансмиссии. Пользуются многие, берут у меня действительно мастера ее, заливают, значит она что-то там помогает. Но я себе никогда не заливал, редуктора у меня никогда не выли, блядь, коробки никогда не воют у меня. Поэтому я, честно сказать, не пользовался этой залупой ни разу. Зато вот этой залупой, то есть не залупой, а ресурсом, я пользовался 10-300 тысяч раз. Начиная от Газели я у него заливал этот ресурс. И, конечно, самая, которая машина была у меня проверена, это Mitsubishi. На Mitsubishi подстукивали гидрокомпенсаторы. Купил я новые гидрокомпенсаторы, поменяли мы новые гидрокомпенсаторы. Все купили там 8-клапанный Mitsubishi, был обычный 2-литровый, вообще старый L200. И, короче, тема в том, что один хуй даже новые компенсаторы, я не знаю, может они там китайские, может и по-японски там денег у меня не хватило, это было 20 лет назад. Что тарахтели все равно они, не знаю почему это было, там вроде делали все нормально. После этой присадки перестали не тарахтеть сразу, вот и все. Вот тебе прикол. То есть эта присадка ресурс, она действительно помогает при стуке гидрокомпенсаторов. Вот эти все там медики, там ликвимоли, я вот не забыл, я выписывал там медик какой-то называется, присадка для гидрокомпенсаторов, по-моему, или от ликвимоли, но, по-моему, не ликвимоли, что такая другая там фирма. Хуетень полная, то есть все присадки для гидрокомпенсаторов это просто лохотрон. Если у вас тарахтит гидрокомпенсатор и машина старая, вы не будете менять гидрокомпенсатор, будете также ездить на этой машине, там в гамнянном масле каком-нибудь, там 10/40, тоже советую вам залить эту присадку. Компенсаторы будут или вообще перестанут тарахтеть, или будут в 2 раза меньше тарахтеть. Был такой прикол, приехал парень один до меня здесь на Вольве. Ну, как мы знаем, древние Вольвы до сих пор ездят. Вольва была 2,5, по-моему. Вольве этой было 500 тысяч лет, этой Вольве. Древняя, как мамонт она была. И когда он ее завел, я просто охуел. Я не знаю, этот ролик снимал или нет, может, я его 2-й раз уже снимаю. Ну, некоторые, я смотрю, ютуберы по 200 раз одно и то же снимают, и их смотрят еще больше, чем всех, блядь. Поэтому, что я скажу, блядь.
Это Вольво, короче, она тарахтела пиздец. Я когда выбежал, блядь, на улицу, я говорю, это тебе что, дизельная Вольво? Он говорит, нет, бензиновая. Я говорю, нихуя себе, ебать, а что нахуярит, как КамАЗ? Она у тебя громче КамАЗа работает, елки-палки, там такой металлический стук был, что, блядь, я не знаю, как на такой машине вообще можно было передвигаться. Просто ужас. Я ему говорю, блядь, он такой парень не жадный был, я ему говорю, слышь, блядь, он ресурса залей, меньше будет тарахтеть вот этого для двигателя. Ну давай, блядь. Попробуем. Я говорю, да что пробовать, я тебе клянусь, сейчас мы вот и заливаем ее прямо здесь, около магазина, прям открывай, сейчас заводи эту залупу, заливаем ресурс и заводи эту залупу свою Вольву. Заливаем один тюбик ресурса, заводит эту Вольву, блядь, я смотрю, у него ж улыбка на лице появилась. Ну, то есть компенсаторы в 2 раза меньше сразу стали тарахтеть. Он говорит, а если еще один тюбик? Я говорю, знаешь, на твой мотор там действительно 2 тюбика надо залить, чтобы что-то хоть добиться. Выливаем второй тюбик ресурса в его Вольву, в двигатель. Ну, короче, я не скажу, что они перестали вообще тарахтеть. Ну, со 100% стало тарахтеть 30%. То есть мы убрали 70% шума этой присадкой в этой Вольве. Поэтому для всех старых машин, у кого компенсаторы тарахтят, а может и для профилактики, такие машины, как Приора там, и там десятка 16-клапанная. Мне кажется, даже для профилактики стоит заливать эту присадку. Тем более, если вы ездите на масле 5х30, 5х40, когда-никогда ресурсик купите. Найдите заводской ресурсик, настоящий. Но я думаю, такую присадку никто не подделывать не будет. Это ж не масло. Обычная ВМП Авто. Все знают в России, что это за присадка. Санкт-Петербург ее делает, может с Китая она идет, как я всегда говорю, я не верю никому, особенно России, которые обманывают всех везде. Мы до сих пор ждем лошадиные силы, чтобы отменили, я до сих пор, мне 40 лет, я до сих пор машину себе покупаю, мощную, до сих пор не купил, потому что я не могу ее купить из-за лошадиных сил. Да, я не собираюсь платить, я не хочу платить эти деньги, блядь, за то, что у меня будет эта машина стоять в гараже. Хватит, у меня уже и так 2 машины, обе по 200 лошадей, одна стоит в гараже, одна ездит. Поэтому купить еще 3-ю, блядь, за которую платить. Я и так страховку на своего Мерса, на своего Мерса, когда он был новый, даже не делал, короче. А сейчас уже Мерсу моему там что-то 8 лет или 10, короче. Да, 10 лет ему. И вот такие вот дела. Ой, что я там начал, что-то вообще за Мерсов, короче. Ну, вы сами понимаете, ресурс, нормальная присадка, нормальная. Поэтому в отличие от других присадок, там всяких феномов, всяких там супротеков, всяких там, я не знаю, сейчас будет, конечно, там дизлайков пиздец, но мне все равно, ЕРов всяких СМТ, ресурс лучше ресурс, это всем я говорю, лучше, потому что ЕР, СМТ это вообще гадость. Вы знаете, что присадку ЕР запретили в Америке, выписали ли 200 миллионов долларов штрафу этой организации. Она сделана на каком-то эфир-бутане, там, ну, в интернете есть на чем она сделала, я просто забыл, на каких-то там эфирах, типа, блядь, сейчас скажу, как же называется, для пола, хлоргексин, точно, она сделана на каком-то хлоргексине. От этого хлоргексина рак у людей, рак. ЕР ни в коем случае нельзя покупать, трогать пальцами, там, заливать, рак. И доказано в Америке, что от присадки ЕР и СМТ, ну СМТ считаю такая же дрочь, ну за СМТ не считал, брехать не буду, может и СМТ и рака нету. От ЕР конкретно рак. И слышал это не просто так, а даже от ютуберов, которые живут в Америке. Даже, по-моему, рассказывал это не Алекс Брежнев, а какой-то ютубер типа Алекса Брежнева. Ну, короче, на каналах я смотрел раньше, и память у меня хорошая. Я помню, что он говорил, что ЕР сделан на хлоргексине, выписали штраф огромной американской компании, и больше ЕР в Америке не выпускается. Все. А в Россию долбоебам нашим идет вся хуета, это негожая. Поэтому спасибо за просмотр. Заливайте ресурс вместо ЕРа. До свидания.